Вашему устройству нужен ремонт? Мы предлагаем бесплатную диагностику. Забираем и доставляем прямо к вашей двери, без звонков и поездок. Отправляем смету перед ремонтом и продолжаем только после вашего одобрения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании. В этом уроке мы будем менять вентиляторы на ноутбуке Asus ROG. Начнем с подготовки необходимых инструментов. Вам понадобится отвертка с магнитным наконечником, пластиковая лопатка для открытия корпуса и, возможно, пинцет. Не забудьте также о чистящих средствах для удаления пыли. Первым делом отключите ноутбук от сети и извлеките аккумулятор. Это обеспечит безопасность во время работы. Далее откройте заднюю крышку устройства, аккуратно используя пластиковую лопатку, чтобы избежать повреждений. Внимательно посмотрите на расположение винтов, удерживающих крышку, и снимите их с помощью отвертки. После снятия крышки вы увидите внутренности устройства. Важно провести чистку от пыли, чтобы обеспечить эффективную работу новых вентиляторов. Используйте сжатый воздух для удаления пыли с радиатора и вентиляторов. Это поможет избежать перегрева в будущем. Теперь, когда все подготовлены, переходим к замене вентиляторов. Найдите вентиляторы, которые нужно заменить, и отключите их от материнской платы, аккуратно извлекая разъемы. Обратите внимание на то, как они подключены, чтобы не перепутать при установке новых. Удалите крепежные винты, которые удерживают вентиляторы. Помните, что они могут быть разных размеров, поэтому лучше положить винты в отдельные контейнеры. Если вы считаете это слишком сложным, помните, что мы предлагаем профессиональную диагностику без обязательств. После снятия старых вентиляторов установите новые. Убедитесь, что они правильно подключены к материнской плате и закреплены винтами. Не забудьте проверить, что вентиляторы вращаются свободно и не задевают другие компоненты. Перед тем, как закрыть ноутбук, еще раз проведите чистку внутренних компонентов. Это поможет обеспечить оптимальную производительность устройства. Когда все установлено, аккуратно закройте заднюю крышку и закрепите ее винтами. Если у вас нет времени или желания заниматься этим самостоятельно, мы можем предложить забор и доставку на дом. Без звонков, без поездок, просто оставьте заявку, и мы все сделаем за вас. Не забудьте получить смету перед ремонтом, это поможет избежать неприятных сюрпризов. Вашему устройству нужен ремонт? Мы предлагаем бесплатную диагностику. Забираем и доставляем прямо к вашей двери, без звонков и поездок. Отправляем смету перед ремонтом и продолжаем только после вашего одобрения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании.